Всем привет! С вами Авритин Доб и этот никчемный Палапи ТВ. Сейчас мы занимаемся фермой. Яичко, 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 яичко. Яичко, яичко, яичко. Он меня обидел. Так, сейчас, как я и обещал, мы будем делать животное моб. Ну, как мы, только он. Точнее, только я. Я одолжу немного дерева у тебя. Нет. Недоборно, спасибо. Блин, я провалился в этот. Спасибо. Так. Так, вон сколько дерева много пойдет. Так. Я все дерево возьму, окей? Нет. Ладно, чуть-чуть оставлю тебе. Я ровно половину делал. Так, отлично. Как-то я же могу сделать из камня. Прости, брателла. Я могу делать из камня. Так, окей. Сейчас делаю добор из камня. Вот. Все. Готово. Так, где же поставить наше животное? Как думаешь, где поставить нашу животную ферму? Не знаю. Нигде? Не знаю. Не знает. Окей, ладно. Поставим прямо в аквариуме. Ладно, прям нигде поставить. Вот здесь поставлю. Так, вот так, вот так. Так пройти можно. Так, у меня есть идея. Так, вот так делал. Вот так. Мы доведем корову, да? Угу. Так, я все делаю, а ты отдыхай. Ну или работай. Логика. Так, все, вот. Сейчас мне надо скрафтить верстак. Вот сюда поставим. Скрафтить палки. Теперь делаем раз, два. Все отлично сделал. Так, кого первого найду, того и доведу. О, курица, отлично. Где у меня семечки, семечки, семечки. Так, вот семечки мои. Курица, курочка, курочка, курочка. Иди ко мне, иди ко мне, иди ко мне, курочка. Давай, иди ко мне, курочка. О, там овечка, овечку доведу еще. Так, давай, курочка, заходи. Все, вот, ешь, ешь. Ешь. Все. Все, курочка, морги. Какие доборчики. Маленький и большой. Так, отлично. Теперь пойду доведу нашу овечечку. Так. Все, отлично. Овечка. Не уходи. Смотри, что у меня есть. Пшеница. Пойдем за мной. Пошли, овечка, за мной. Там еще одна овечка. А, да, курица еще одна. Окей. Пошли, овечка, пошли, овечка. Темнеет. Ладно, пошли, пошли, овечка, пошли.
Давай, овечка, давай, ля-ля-ля. Умничка. Что, на ночь поменял? А? Утром. Утро. А что тогда дождь идет? Это не моя проблема. А ты дождь не можешь убрать? Угу. Давай. Там крипер уже заспавнился. Иди сюда, крипер. Иди. Ядовитая картошка. Ау. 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 Так, окей. Теперь мне нужно найти корову. Так. Корова, корова, корова. Еще один крипер. Крипер! Крипер, крипер. Зеленый огуречек. Я с ним подружился. Так, ищу корову. О, еще один крипер. Прям крипер заспавнилась куча. Крипер! Давай поговорим, друг. Меня зовут Авретин. Я подружился. Ты корову не видишь, друг? Чего? Нет. Вот сколько там рыб. Я думал, утопленников довел. Кстати, а чем можно кормить рыб в Майнкрафте? Ничем. Я хотел, чтобы они размножались. Так, видно, корову придется долго искать. Так, корова! Эй, ты что, мою бросил тростниковую воду в рыбу? Какой воду? Ну иди сюда. Сейчас. Моя тростниковая воде, где тростник растет, там рыба ведь твоя. Дохлая? А? Дохлая? Нет. Живая. Сейчас дохлый станет. Нет. В смысле, нет. Иду. Не трогай ее. Что она делает? Где она? Конечно, а то. Так, а что я остановил ты? Корова. Корова! Сып, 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 сып. Корова, сып, сып, сып. Овечка, ну, еще одну овечку довести можно. Смотри, вот, смотри, а я бляный. Идем, идем, идем. Давайте, тебя покормим. Тебя покормим. Ура! Ути-путеньки, какая хорошая. Так, теперь забираем вашу шерсть. Голая. Голая. Все, вы все голые. Подожди, отойди. Что, отбежать намерены? Не получится вас отбежать. Я буду о вас заботиться очень редко.
У меня уже есть зоопарк. Осталось теперь медведя завести. Как думаешь, медведя буду вести? Может, еще слона? М? Может, еще слона? Ну, слона нет в Майнкрафте. Надо довести, думаю, попугая. А где водятся попугаи? Так, давай. Свинья. А я пойду пока по морю поплаваю. Может, найду клад. Так. Может, черепаху найду. А чем черепаху кормят? Не знаю. Ничего ты не знаешь. Как и я. Просто топливник, я тобой разговаривать не хочу. Вообще я плаваю медленно. Ай! Да, есть, да. Отлично. Так, отлично. Тут я очень медленно плаваю. Одни водоросли. Вот пруты. Мне пруты понадобятся. Точнее, их маленькая смола. Привет, прут. Мне надо, чтобы ты немного покакал. Я выжил. Так, у меня есть чернильный мешок? Да. Нормально все. Где же то место, где как-то сокровищ можно найти? Так. Ну где же можно найти то место? Как-то сокровищ. Дельфины. Дельфины. Привет. Быстрее его ныряю. Ой. Прости, дельфинчик, ай. Что, на меня нападать хотят? Ау. Вы что, совсем офигели? Представляешь, на меня дельфины хотят напасть. Правильно делают. Они же не должны по сути нападать. Они же любят людей. Ой, я нашел логово утопленников. Представляешь? Здесь все утопленники. Много утопленников. Так. Ну, где же то место, где я хочу как-то сокровищ найти? Зато я нашел ледяные шипы. Я нашел ледяные шипы. Понятно. Бау.
Не хочешь посмотреть на их сам? Это же крутое место. Может, мы там найдем иглу? Дельфин, тебе надо. Дельфин, ты точно дружить хочешь так? Че, я на льду. Зато покатаюсь. О, медведь! Медвежонок. О, ты решился пойти, да? Я сам сюда пришел. Аккуратно. Мы не должны расстроить медведя. Убить его! Стой! Казнить! Стоп. Ты же добрый медведь, да? Ты любишь мясо? Он любит мясо? Нет, он любит убивать людей. Он же медведь! Зачем ты его ударил? Ты ударил его? А что он делает? Мясо. Лучше мясо. Зачем ты его бьешь? Зачем бьешь ты его? Он плохо себя ведет. Ты убил его? Нет, он убежал. Да ты... Не убивай его. На! Не трогай его сюда, что я с ним вместе. На, получай. Ой, ну какая борзая. Медвежонка убью. Или это курица. Так ему и надо. Молодец, белый мишка. На, покушай. А, ты ж курятину не ешь, окей. А, ты что кусаешься, женщина? Так, что тебе дать? У меня есть какой-то... Баранину любишь? Кролик. Баранина любит? Смотри, какая вкусная баранина. Покушай. Ты на меня так злишься. Уходи отсюда. Не обижай Мишку. Ты вообще что ли? Бежим! Пожиратель медведей. Медведь же не кусается. Ты что, убить его хочешь, на самом деле? Кто меня убил? Он тебя убил, но ты не потерял вещи. Попробуй только его убить. Все, капут. Усман, не убивай его. Я шучу. Не убивай его. Я сейчас начну его убивать. Попробуй только. Ты зачем что делаешь? Нового найдешь. На! Бежи, медведь, ты забыл. Хватит его убивать. Ах, она дикарка. Так, пошли, медведь, отсюда. Если ты его еще раз побьешь, я тебя убью. Зачем? У него семья есть. Кто? У медведя. Кто? Медведи? Так, Мишка, пойдем. Пошли. Пошли за мной. Мишка, ты идешь со мной? Так. А где мой ты любишь? Мам. Ладно, Мишка, еще увидимся. А на этом у меня все. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Подписывайтесь на канал Полапи ТВ, на этого убийцу медведей. Еще радуйся то, что он живой. Он живой. Ну вот радуйся то, что он живой. Что, его убить вообще хотел? А что ты его убить хотел? Да, все хорошее. Вот. Давайте наберем под этим видео 5 лайков, чтобы Полапи ТВ не убил медведя. Совсем. Пока-пока.